Ну что ж, на улице уже совсем тепло. Поэтому это стихотворение, хоть я редко читаю, но сейчас обязательно его прочитаю. Люди не смотрят друг другу в глаза. Люди боятся. Друг мой, вы верите в чудеса? Любите танцы, сказки читаете? Верите в сны, в связи земных событий, друг мой? Мы дожили до весны, ну улыбнитесь. В горы хотите? Рюкзак готов, будем как в детстве. Ух ты, друг мой, давайте кормить котов. В старых рыбацких бухтах выучим тысячи новых слов. Сколько во мне отваги, друг мой. Вы верите в волшебство? Видите знаки? Жизнь — это чудо. Не нужно зла. Сердце забудет ссоры. Друг мой, мы дожили до тепла. Может быть, в горы?